У нас Анастасия Приходько, украинская спевачка. Можно сказать, что украинская и российская про вас? Итак, Чи... так вы не хотите, чтобы про вас э, не говорили? Хочу. Я об этом уже говорила, это моя твердая позиция. Поэтому я сказала, что мне от России ничего не нужно. Мне не нужно ни премии, ни звания, ни признания. После того, что происходит на данный момент у нас в стране. Я пам'ятаю Святослава Карчук, він дуже успішно Ельзи виступав в Росії раніше, mm -hmm. і тепер теж за э, таким негласним, можна так сказати, mm -hmm. так, е, наказом. Так, наказу не було, але негласно, його не mm -hmm. хочуть приймати в Росії ніде. Mm -hmm. Ви також ж втратите насправді великий ринок концертних площадок, концертних майданчиків. Як будете ну, за щось співаку треба жити, десь виступати. Это вот, то, що говорив час Ларіонов, Сейчас идет гуманитарная помощь от врага, это действительно смешно. Ну, мне грубо говоря сейчас домой приходят враги и говорят: вот возьмите помощь, а вот возьмите крупы, это, типа. да, возьмите крупы. И я так, ну, с артистами, но ну, я так понимаю для себя, это тоже действительно будет по идиотскому, если я поеду туда и начну им песни петь. Действительно, сейчас из-за Путина, из-за кремлевской вот этой вот зомбированности и пропаганды и всего остального происходит вот такой скандал на таком уровне, что действительно поругались. Я не могу сказать, что уже братские народы, просто поругались две страны. Вот, поэтому для себя я решила, что Сейчас добавлю. Да, действительно есть проблема того, что многие звезды наши ориентируются именно на российский рынок, забывая о том, что есть еще весь мир. Вот. Поэтому я считаю, что на России... <laughs> клин, клин, <обисти. laughs> да, поэтому будем завоевывать европейские страны, будем стараться, будем работать над этим. Я пересмотрю, в принципе, свой репертуар и отношение к музыке, поэтому я не считаю, что я потеряла действительно величайший рынок, я действительно, может быть, потеряла поклонников. До речи, про ваших в России. Есть такие, которые вам пишут, как ты могла? Да да, я это открыто говорю, действительно и я пыталась раньше вести с ними беседу э, на тему того, что происходит здесь, но к сожалению, все это неудачно. Поэтому э, я, я не знаю, как на это реагирую, действительно это обидно, но э, я думаю, что те люди, которые действительно понимают, что здесь происходит, они также останутся вместе со мной, с моей музыкой, с моим творчеством.